найдешь свою ошибку. Читай второе предложение. В густой. Хорошо. В густой ельник заебились рябчики. Еще раз прочитай. В густой ельник заебились рябчики. Хорошо. Если в целом предложение не получается, вот это слово прочитай. По буквам. Прочитай его. Заебились. Так, теперь по буквам, каждую букву. Забились. Еще раз. Забились. Нашла свою ошибку? Ты поняла где-то ошибку? Я тут букву Е пропустила. Сейчас я напишу. У меня нет слов. Зера, не пиши.